Кашель – естественный защитный механизм организма для того, чтобы выводить из дыхательных путей раздражающие вещества, болезнетворные микроорганизмы и скопившуюся слизь. Чаще всего главная цель лечения кашля – повышение его продуктивности для легкого выделения мокроты. Кашель у детей может быть симптомом самых различных заболеваний органов дыхания – от ОРЗ до пневмонии. Методы лечения кашля зависят от множества факторов. Облегчение этого состояния должно включать и устранение причины кашля, и лечение основного заболевания, и предупреждение возможных осложнений. Если у ребенка кашель, любая мама знает, надо обязательно показать его врачу-педиатру. Когда этот кашель непродуктивный, без откашливания, лающий, к врачу нужно обратиться срочно. Потому что в гортани под складочками у взрослых начинается трахея, которая покрыта слизистой. У ребенка же есть соединительная ткань, которая при простудном заболевании может отекать, сужая просвет трахеи в подскладочном пространстве, и может спровоцироваться удушье. Пока только начался этот процесс, вы в состоянии его быстро остановить ингаляциями или правильными назначениями врача. Если же у ребенка появились признаки удушья, то только скорая помощь может оказать эффективную помощь. Я все равно должна говорить, как поступать, если вы растерялись и вечером у вас ребенок залаял. Вы обязательно должны сделать ребенку ингаляцию, дать ребенку антигистаминный препарат. Вы должны развесить дома влажные простыни, чтобы ребенку было легче дышать, и все-таки вызвать скорую помощь.